Мы закончили ремонт рулевой рейки на автомобиле Honda Civic 2008 года выпуска. И сейчас самое время вспомнить, с чем же он к нам обратился, что у него за проблема была с рулевой рейкой и как мы эту проблему решили для клиента. Поехали! Владелец на этом автомобиле проехал порядка 200 тысяч километров, и все у него с автомобилем было хорошо, проблем он ему никаких не доставлял. Но из нашей практики проблемы начинаются после 150 тысяч километров пробега. И здесь у этого автомобиля есть проблема с рулевой рейкой, когда изнашивается втулка с правой стороны. Вот и у владельца то же самое, появились стуки, но он-то не знал, где стучит. Ощущение такое, что стучало где-то спереди в подвеске. Он проехал по нескольким сервисам, где ему проверили подвеску, опорные подшипники, ну и сказали, что с подвеской в принципе все хорошо. Но как стучало спереди, так и продолжало стучать. Поэтому он приехал к нам. Проверив, мы убедились в том, что действительно у него стучит рулевая рейка с правой стороны, износ втулки. Осмотрев подвеску еще раз, потому что первая заповедь автосервисмена — это не верь никому. Если к тебе клиент приезжает с какой-то неисправностью или проблемой, то начинай искать и изучать эту проблему с самого начала. Неважно, кто или что делал до этого с автомобилем. Поэтому здесь посмотрели, рейка внешне целая, до этого вмешательства в нее никаких не было. Пыльники стоят целые, не рваные. И, что удивительно, хомуты металлические, целые, оригинальные. По всей видимости, клиент действительно с этой рейкой ничего не делал. Пришлось снять рейку, разобрать, и вот что мы увидели. После демонтажа по нашему регламенту мы еще раз проверяем и осматриваем снятые агрегаты на предмет подтверждения неисправности. Ну и в данном случае, сняв рулевую рейку, мы еще раз ее осмотрели и убедились в том, что действительно есть люфт. Что самое интересное, повторюсь, пыльники и хомуты стоят оригинальные, металлические. Сняв их, мы увидели, что вал-то в принципе целый, ржавчины на нем нет. Исходя из нашей практики, как правило, на этих автомобилях стучит с правой стороны втулка в корпусе рулевой рейки. Со временем она немного изнашивается, появляется люфт, который в процессе движения и издает вот эти вот стуки. На просторах интернета можно поискать и найти неоригинальную втулку, которая уже готовая продается. Но это решение не самое хорошее. Вот даже этот вал, который мы сейчас сняли с этой рулевой рейки, хоть он и не имеет следов ржавчины, но за 200 тысяч километров пробега у него все равно есть небольшой естественный износ и вот эти вот небольшие потертости, которые мы можем наблюдать. С этой стороны стоит сухарь, который упирается, прижимает рейку к валу. Нам его нужно, эти неровности нам нужно убрать. Соответственно, мы диаметр вала немного уменьшим, а купив копеечную втулку, она продается только одного диаметра. Соответственно, поставив ее на доработанный вал, у тебя там появится люфт небольшой изначально. И со временем такой ремонт долго не проживет. Эту втулку разобьет. Поэтому мы используем свой, проверенный годами уже способ. Такой ремонт прослужит уже долго. Мы на этом уже убедились. После нашего ремонта рейки к нам больше не возвращаются, ездят долго и счастливо. При сборке по нашему регламенту мы в обязательном порядке меняем все сальники и уплотнения, а также соблюдаем все моменты затяжки. И обязательно вам на будущее стоит обратить внимание, если вы отдаете снятую рейку в ремонт, то после того, как ее вам из ремонта возвращают, покрутите за вал, повращайте эту рулевую рейку, и вал должен вращаться без закусываний и заеданий. Это обеспечит вам нормальную работу после ремонта. Хоть мы и рекомендовали клиенту заменить рулевые тяги и наконечники, но он принял решение оставить их старыми, поскольку в них люфта никакого нет. Но это желание клиента, поэтому мы в этом плане не настаиваем. Мы можем только рекомендовать. Вот и сейчас, после того, как мы рейку полностью собрали, проверили, что она работает ровно и вращается без заеданий и закусываний, ее будем ставить на место. Ну, пару слов давайте скажем про этот автомобиль Honda Civic 2008 модельного года, вернее, не модельного, 2008 года выпуска. В принципе, эта модель спортивная, у нее есть индекс R, что обозначает рейсинг. Здесь стоит атмосферный 2-литровый бензиновый двигатель,
Характерной особенностью этого двигателя является система изменения поднятия высоты клапана. Изначально эта система была разработана для нетурбированных двигателей, но впоследствии с развитием технологий эта система EVVTi, по-моему, называется она, перешла и на турбированные двигатели. Система довольно-таки надежна, но единственным недостатком ее является чувствительность к качеству моторного масла и регулярности его замены. Если следить за маслом и регулярно его менять, проблем с ней не возникает. Больших вообще проблем, в принципе, с этим двигателем нету, но со временем, конечно, могут выйти из строя. Катушки зажигания, цепи газораспределения тоже со временем нужно будет поменять. Ну и больших косяков по этому двигателю не было. Были, конечно, с началом его выпуска и какие-то отзывные кампании, но это с 2008 года прошло уже сколько лет, почти 17. Ну вот, я думаю, все на них уже было выполнено давно. Коробка здесь стоит механическая, шестиступенчатая, тоже агрегат довольно-таки надежный, но поскольку, опять же, машина спортивная, заряженная, и сцепление здесь стоит усиленное, проблем тоже с ним не возникает. Единственное только, что с коробкой, если владелец агрессивно ездит, довольно часто выходят из строя, изнашиваются синхронизаторы второй и третьей передачи, потому что они наиболее часто используются при разгоне и торможении двигателем. По подвеске проблем тоже особых не возникает. Все втулки, стойки стабилизаторов меняются каждые 50-70 тысяч километров. Проблем не возникает. В принципе, хорошая машина. Главное следить за ее состоянием. Ремонт закончили, сделали сейчас ход-развал. Руль вращается ровно, без всяких закусываний и заеданий. Стуков никаких нет. Все замечательно. Ну а вам совет, если вы хотите самостоятельно проверить свое рулевое управление, то нужно будет остановиться и проверять желательно на работающем двигателе, потому что если у вас двигатель в этот момент выключен, то там могут быть небольшие звуки. Обязательно заводите двигатель и покачивайте рулем. И внимательно слушайте, где стуки какие-то есть. Если есть стуки, то это не всегда подвеска. Это может быть и рулевой механизм. Поэтому, а если скрипы, то ждать не надо. Лучше приехать сразу на диагностику. Да и вообще, если вы что-то подозрительное чувствуете либо слышите, не тяните с этим, приезжайте. И еще проверить можно. Вот так поворачивайте руль от упора до упора. Он должен вращаться ровно, без всяких рывков и дерганий, как в нашем случае. Ну а на сегодня это все. Вам спасибо за просмотр. Не забывайте писать комментарии и ставить лайки. Пока!